Но что именно вас заставило рассказать такую женскую историю, что заставило поднять именно эту тему? Hola, me llamo Alexandra Morozova, represento al Club de Cines de Rusia y quisiera mencionar el hecho de que este año está muy presente en el festival el tema de la mujer, de su situación en el mundo, en la vida, y quisiera saber por qué ustedes eligieron este tema, por qué un punto de vista femenino que les hizo escoger este tema. Gracias. Yo me encontré con esta historia en el año 2004, hace 26, 25 años. Es una historia que le pasó a una mujer que conozco, querida, y cuando ella me contó esto, era una persona que vivía en una zona rural, sin educación sexual, sin educación terciaria. Me pareció que era necesario llevarla a la pantalla. Y después, a lo largo de también abordar esta historia, también me fui encontrando con muchísimas historias que sobrepasaban a la historia de la película, que eran más terribles aún. Y también me sirvió para darme cuenta de los privilegios de ser hombre en esta sociedad. Porque cuando nosotros escuchamos a una mujer que tiene miedo de caminar por la calle sola, no podemos entender eso, porque no es algo, o sea, lo podemos entender si hacemos un trabajo de construcción para verlo, ¿no? Pero básicamente la película fue como una elección personal, emocional, y empática con esta persona querida que vivió la situación, y por lo cual yo dije también, bueno, hacer una película es algo muy difícil, entonces yo quiero construir esta historia, ¿no? Во-первых, хочу поделиться с вами тем, что это история, основанная на реальных событиях, и я услышала эту историю в далеком 2004 году, то есть очень много лет назад, и эту историю мне рассказала очень дорогая моему сердцу женщина, у которой это все, собственно, в жизни и происходило, и она жила в сельской местности, где не было образования в плане взаимоотношений мужчины и женщины, многого другого, и мне показалось невероятно важным передать эту историю, показать ее на экране. И когда мы занимались исследованиями этого вопроса, то нашли очень много историй совершенно ужасных, гораздо более ужасных даже, чем то, что мы смогли показать на экране. Поэтому я для себя поняла, что съемки этого фильма для меня еще стали и таким большим уроком, потому что я как мужчина, конечно же, не осознавал, насколько у нас есть огромная привилегия, что мы, например, можем просто спокойно ходить ночью одни по улице, а женщины могут бояться ходить одни по улице и так далее. И нам это очень сложно понять, нам пришлось как мужчинам фактически проникнуть в эту реальность женщин, в то, как они мыслят, что с ними происходит, и поэтому для меня это был урок и такое образование, можно сказать, эмоциональное, личное, и с точки зрения эмпатии пришлось очень многому поучиться. Поэтому я поняла, что раз уж кино делать сложно, то такую историю нельзя не рассказать, и несмотря на то, что она такая тяжелая, я приняла такое решение. Спасибо. У нас осталось время на последний вопрос. Пожалуйста. Нет, вы кто вы, да? Para una última pregunta. Básicamente, la historia tiene lugar en el siglo XX. История 20 века, правильно? Es una historia que tiene lugar en el siglo XX. Es una historia que tiene lugar en el siglo XX. La película, desde la dirección de arte, tuvimos como elección que sea un poco indefinida su época. O esa situación que, digamos, es una sociedad en la que no se ven teléfonos celulares, pero sin embargo
es una historia que hoy sucede y sucede no solamente en zonas rurales, ¿no? Por ejemplo, el matrimonio forzado es una de las mayores causas de esclavitud moderna y se da dentro del espacio intrafamiliar. Entonces, estéticamente, la película fue como fiel a la historia real y al mundo donde sucedió, que sí fue en este siglo, y está ambientada en una zona rural, pero también es una historia que sucede en una ciudad, en clases altas, y que trasciende a las épocas и las clases sociales. Да, вы правы, действие фильма, можно сказать, что происходит в 20 веке, в нашем веке, но на самом деле мы сознательно подошли к тому, чтобы показывать немножко неопределенную такую эпоху. Могло бы быть это и сегодня, могло бы быть и в конце 20 века. Дело в том, что это происходит и сейчас, и это происходит не только в сельской местности. Здесь мы видим героев, которые не пользуются мобильными телефонами, но у них особая религиозная община, но это происходит сейчас и не только в сельской местности, и не только в бедных слоях населения, но и, можно сказать, в самых высших слоях общества. И, к сожалению, например, брак, когда выдают замуж женщин, девушек насильно, имеет место быть, и это своего рода такое рабство современное в рамках семьи. Поэтому мы хотели показать, что это происходило и происходит, и наша история основана на реальных событиях. Мы старались быть предельно точными в том, как мы ее рассказывали, и хотели именно подчеркнуть, что это может происходить, в принципе, где угодно и когда угодно. Спасибо, Аксель, спасибо, Хосе. И я желаю вам продолжать бороться за ваше кино, как когда-то боролся великий Фернандо Соланас, который был нашим другом, моим личным другом, и который когда-то был у нас возглавлял, между прочим, московское жюри Московского кинофестиваля. Вот, я надеюсь, что вы являетесь уже замечательными последователями Соланаса, и удачи вам, и возвращайтесь в Москву. Y bueno, terminando la conferencia, quisiera dar las gracias a Axel, a José, y quisiera recordar a mi gran amigo Fernando Solanas, que estaba muy presente acá, incluso en su momento fue presidente del jurado del Festival Internacional de Cine de Moscú. Entonces ustedes ya son excelentes seguidores de su causa y les damos la bienvenida, les deseamos mucha suerte y estamos muy contentos de tenerlos acá. Gracias. Меня, смотри, поцеловали уже. Смотри. Меня поцеловали. Да. Видишь, какие они. Эмоциональные. Да. Мгм. Смотри, сам подходит вопрос, говорит, у вас есть вопрос. Ага. Какие милые, да? И hello. Это лучше, наверное, потому что Ладно. чтобы мы не задерживали следующий сеанс. Какие милые. Да.